Ії події відкриття меморіальної пам'ятної дошки заслуженому працівнику культури учаснику Другої світової війни, ініціатору спідвею та мотоболу в місті Вознесенську Іллі Мироновичу Урману. У нашому місці ми маємо честь відкрити меморіальну дошку пам'яті людині, яка створила у Вознесенську мотобол з великої літери. И запалила любовь к этому виду спорту у не одного поколения вознесенцев. Добрий день, я Гамєлінка Серг Вікторович. На даний момент є тренером мотобольної команди Восход. Що мене пов'язує з Юлією Міроновичем Урманом? Пов'язує дитинство. Тоді, коли ми всі ждали, коли загрукатять двигуни на нашій мототреці, коли почнуть з їздити, мотоболісти виїжджати, і ми дітворою туди постійно приходили, дивились. Нам це все дуже подобалось. Ну, таке От того воно і подобалося, того все і воно. Дитина грає в цій команді, друзі всі гарні такі. От. Я судив, Яд вже десь 5 років цю гру. постійно знаходжу цим колективом разом. Їздив з, ним, їздив з ними на виїзди, туди в Білорусі, і по Україні. Ідея меморіальної дошки виникла якось спонтанно, не знаю навіть, як воно це і трапилось. Виникло те, що подумали, що людина ця скільки зробила, зробила для місця. Зробила, Вона є засновником, метаболу з-під І Якось хотілося дати якусь данину цій людині, щоб всі пам'ятали його, що була така людина, що стільки зробила хорошого для нашого міста. Я пам'ятаю цю людину візуально, тому що я був ще мала дитина, от, десь з років, з початку 80-х, я сам 71-го року народження. Ілля звісно, мені в дідусі годиться. От, я пам'ятаю його візуально. От, і помню, Помню, як він ганяв усіх всіх гончиків за любу гаєчку, був порядок, все все було там, прийом трималося, як, як положено все було. Може, були там якісь ну, інші виділення е, з бюджету, там, геть було друге час, все було по-другому. Але факт, фактом, що він це все зробив, утримав і почав це все розпочинати і довів до такого там уровню, що люди вигравали такі і чемпіонати, і виграли, і кубки. Була легендарна команда у нас. Ну, я так думаю, що по... окрім тієї дошки, яку відкрили меморіальну, то думаю, що міська рада прийме таке рішення, що він буде не міський Мототрек, а Мототрек імені Ілія Мироновича Урмана. Я Сосновський Ігор Олександрович. Клуб, який створив Ілліа Міронович Урман, якому ми всі благодарні. и которого мы всегда будем помнить. И по мере возможности отдавать ему какую-то дань уважения. Илья Миронович был очень инициативный мужик. Он был полковником. Он был очень большим энтузиастом. Он любил все виды технических, технического спорта. Мы на Украине не пошли задних. Но в 1967 году я э, решил э, заняться серьезным видом спорта каким-то. Пришел в Досав узнать, как записаться на секцию мотокросса. А в это время набирали как раз, привезли мотоциклы, которых сказали, будем играть в мотобол. Что такое мотобол, я не знал. Футбол я играл. А что такое мотобол? Мне сказали, это футбол на мотоциклах. О, хорошо, это мне подходит. Там я встретился со своим будущим напарником, капитаном команды нашей будущей Шенкевичем Леонидом. Восход по мотоболу мы не пошли задних в Союзе, потому что мы были два, два раза серебряными призерами Высшей лиги, два раза бронзовыми. Также мы были обладателями Кубка Советского Союза. Что значит, мы обладатели, мы выиграли дома у команды Москвы, а в Москве проиграли команде Москвы, но по разнице мячей мы заняли первое место. Это для нас было величайшее достижение. Кроме того, к нам приезжали гости из-за рубежа. Это были сборные Болгарии, которых мы обыгрывали со счетом 4-1, обыграли сборную Болгарии. Потом когда открывался мототрек в 1973 году, к нам приехала сборная, не сборная, а Пума, на базе которой Пума, команда Пума из ФРГ, на базе которой была организована сборная ФРГ, которая стала серебряным призером в том году, в тот год, когда они к нам приехали. И мы их обыграли со счетом 3-0. После этого, через год, через два года приезжает к нам сборная уже на полная сборная называется ФРГ. По-видимому, хотели реванш взять. Но команда «Восход» снова одержала победу со счетом 5-2. Значит, имя Ильи Мироновича на устах наших постоянно. Мы ему все благодарны. И будем благодарны всегда. Я думаю, дело Ильи Мироновича не умрет, потому что мемориальная доска нам не даст права этого сделать. Кроме того, значит, в данный момент снимаются все э, вопросы по. Ну, ведется дискуссии по переименованию улиц. Не будем даваться политические подробности, почему это делается. Но хотелось бы, чтобы одна из улиц, причем хороших, красивых улиц, была названа именем Ильи Мироновича Урмана. Человек, который сделал очень много для здоровья наших людей для блага наших людей и сделал много для того, чтобы подрастающее поколение жило хорошо. Мы будем продолжать его дело, инициировать вопросы, постановки на место, поставить на место досав, который будет выращивать нам молодую порость, которая будет здоровая и крепкая, которая будет любить свою Родину, которая будет защищать нашу Родину в нужный момент. Гриценко Виталий, судья-информатор на Вознесенском отреке. Илья Миронович был э, таким мужественным человеком, преданным своей родине, которому достаточно было всего-навсего ходить в военной форме. Ему не надо было дорогой мебели, ему ничего другого в жизни не надо было. Ему главное – работа на благо своей любимой родины. И, как говорят очевидцы, когда умер наш уважаемый ветеран, в доме, в квартире ничего лишнего у человека не было. В Москве часто бывал, знаком был с людьми, которые вхожи были в Центральный комитет ДОСААФ. И он узнал о том, что есть, существует мотобол. И ему захотелось в нашем городе создать команду. Команда для того, чтобы люди, простые люди, горожане ходили, смотрели на матчи. И он добился этого. В 1967 году была названа команда «Восход». Она была создана из местных игроков и которая потихоньку, медленно, но уверенно начинала набирать обороты, начинала повышать свой уровень. Игроки достигали хорошего уровня, и команда в 1971 году стала чемпионом Украины. Это история, это архив, и хочется добавить, что звание чемпиона Украины тогда давалось очень легко. Наверное, сегодня, сейчас, в 2015 году, это немножко легче делать. Но тогда очень много было команд в Украине, уровень достаточно серьезный был во всех лигах. Команды были в классе «Б» Украины, «А» Украины, «Б» Союза и «А» Союза. И наша команда удивляла еще много лет весь бывший Советский Союз своей красивой игрой, своими победами. Это говорит о том, что Илья Миронович недаром положил свой труд, свое здоровье, свое вдохновение для того, чтобы нашу команду, а точнее наш город, маленький город на юге Украины, узнали на всем постсоветском теперь уже пространстве. От Калмыкии, Башкирии до западного региона и до, на севере до Прибалтики. Илья Миронович был очень веселый человек, юморной, интересный сам по себе. И я вспоминаю такие моменты. Я работал в Доме пионеров в то время, когда строился музей Кибрика. Это очередное новое строительство, в котором принимал участие непосредственно в качестве руководителя Илья Миронович. Он часто вызывал меня, и тогда еще молодого, и учил уму разум. Потому что я действительно теперь уже понимаю, что много мне надо было посягать в этой жизни, и я с удовольствием отвлекался на его просьбы. Интересный случай, теперь же о нем можно говорить смело. Э -э наша страна, бывшая страна уже не существует, поэтому можно смело говорить и, и как бы смеяться. Но тогда было не до смеха. Илья Миронович Урман каким-то образом сумел обвести вокруг пальца начальника областного управления образования и 500 квадратных метров стекла, которые предназначались Снегиревскому районному отделу образования, увел буквально из-под носа на строительство музея Кибрика, который по документам шел как здание, новое строящееся здание, корпус новой средней школы номер 10. Ну, легендарный, я думаю, легендарная личность для нашего города, человек, которому надо учиться, который уделял большое внимание молодежи. Я вспоминаю еще один такой курьезный момент, когда Станислав Станиславович Полиенко, теперь уже солидный человек, тогда был правой рукой Илья Миронович, он помогал ему. Он, Илья Миронович доверял Полиенко, многие свои вопросы решал вместе с ним. И вот один раз они ехали в областной спортивно-технический клуб ДОСААФ Николаев. В качестве водителя Полиенко был рядом с Илья И вот Илья Мироновичу захотелось прокатиться. Он говорит, ты садись сбоку, я сяду за руль. Но как раз погода была после дождя, и дорога ехали на Николаев через Веселиново. Дорога в тот момент была очень разбитая, были такие глубокие лужи, которых, естественно, Илья Миронович не мог из. И вот в одну такую лужу он с полного, э, с полного разбега въехал на этом УАЗике. Стекло, конечно, было все в грязи, в болоте. Но он, конечно, и смутивший сказал так. Ну вот так, видишь, как надо. Вот так и на войне было. Мы никогда не искали легких путей. Ну, это было, конечно, сказано с юмором, но, с другой стороны, это была правда, потому что, ну, таким он был в жизни человеком, многое сделал для спидвея. Опять же, нас узнали в Башкирии, потому что Илья Миронович сам лично поехал, нашел Балакова в Саратовской области э, нашего Анатолия Миронова, известного тоже легенду советского, украинского спидвея. Нашел его и дал ему задачу, поставил задачу выйти класс Б Советского Союза. И через буквально 2-3 года команда была создана, команда удивляла, команда радовала своих земляков и достигала высоких результатов. А таким был Илья Миронович. Конечно, приятно вспоминать. Очень жаль, что его сегодня нет с нами. Но времени умалимо, мы должны продолжать его дело. Я думаю, есть чему учиться. Я думаю, это будет наглядный урок, кто услышит. Наверное, молодым это будет какой-то символ к новым вершинам, к новому движению. Все-таки... Спорт есть спорт. Пока человек занимается спортом, пока он молод. Я Полиенко Станислав Станиславович, бывший игрок мотобольной команды «Восход» и бывший преемник Ильи Мирановича Урбана. И я благодарен судьбе, что меня свела с таким величайшим энтузиастом военно-технических видов спорта, как Илья Миронович Урман. Значит, мои судьбы пересеклись с Ильей Мироновичем, и я пришел с армии. Когда я служил в армии, создавалась команда, я не участвовал в создании. А пришел с армии, и меня пригласили вратарем в команду «Восход». Илья Миронович... Очень переживал. Он на ере он ходил с валидолом и очень переживал. И требовал очень больших результатов. Он всегда добивался цели. Если задумал что-то, то, то он никогда не отступал. Был очень дисциплинирован, был очень внимателен к игрокам. Он даже знал все семейные беды команды. И этим занимался всегда где надо что помочь, кому квартира, кому другие там. Ну, помогал всем семьям, чем нуждались. Выбирал зарплату игрокам. Был очень авторитетным человеком не только в Вознесенской области, но и в Украине, в Киеве. Он был лично вхож генералу Герою Советскому Союзу по Покольчуку, а через него был ход у него вхож по крышке. Который был председателем ЦК ДОСАВ СССР И это он, через них он и добился строительства мототрека Были выделены деньги Был сделан проект И было построено такое вот сооружение, как мототрек И вместе с ним в комплексе была построена авто, автошкола ДОСА, Которая готовила э, кадры для, для советской армии э, Илья Миронович Миронович не сидел ни здоровья, ни, ни себя. Он выходил очень рано на работу и по ночью выходил. Вот. И когда он создавал команду, или создавал другие команды по военно-техническим видам спорта, он всегда подходил очень конструктивно, очень грамотно. Он не любил расхлябанности, поэтому всегда делались команды на основе профессионализма. Самая первая игра нашей высшей лиги была в Омске, где также был построен такой же мототрек, единственный в Союзе на то время. И в Вознесенске Гурман построил этот мототрек. Больше таких мототреков по таким э, аналогам не было больше в Союзе. Потом уже позже построил Пинск, Белоруссия, и на Чайке в городе Киеве на спорткомплексы ДОСАФС в Украины. Мойту в это был очень скромный человек. Он никогда ничем не кичился, хотя был очень авторитетным. И он всегда очень с людьми вел себя очень тактично, очень добро, добро, как, доброжелательно. Он находил общий язык, он располагал к себе. Вот нельзя было с ним ни, ни, ни ругаться, ни там. Обязательно он мог войти влезть в душу человека и завлечь его заинтересовать его в спорте, в каком-то либо там. И, и всегда он видел, четко подмечал, кто сможет стать действительно профессионалом в этом отношении. Вот сейчас война идет, и вот если бы Досав существовал, то уже было бы много молодежи готовыми для вступления в ряды в украинской армии. Подготовленными, героически подкованными и так дальше. Я считаю, что на будущее надо не терять этих нитей, не терять этих нитей, и всегда вспоминать таких людей, брать с них пример и работать так, как работали они. Назвать этот трек именем действительно заслуженного человека Гурмана Елена Мироновича, который очень много вложил средств своих, и ума, энтузиазма, и всего, всего чего только он мог, все он делал для того, чтобы спорт, военно-технический вид, вид и процветал в районе и в области, и в Украине. Ну, и, конечно, я, я, бы хотел, чтобы э, все, кто знал Илью Миронович, а его знали многие, потому что во всех концах Советского Союза были команды, высшей и класса Б, мы также принимали участие. Его, кстати, знали все начальники команд. Все областные, где были команды, все областные председатели ДОСАВ, все знали его. Всегда передавали привет через нас, и он передавал привет. И я бы хотел, чтобы такую организовали бы встречу бывших ветеранов мотобола, спидвея. И пригласили в Вознесенск, чтобы показать, продемонстрировать уважение к этому человеку, уважение к команде «Восход», уважение к нашему руководству, уважение к нашему